Рубен Рензо. Эта песня относится к фаловым шанти. Как мы помним, это песни, когда делалось несколько длинных, мощных рывков. Поэтому, может быть, вас удивит, почему у этой песни такой быстрый темп. Как можно делать такую работу с такой скоростью? Дело в том, что это брамсельная фаловая шанти, когда поднимали брамс теньгу или верхние ярусы парусов, например, брамселя. Сама по себе брамстеньга гораздо короче, легче, и паруса брамсели вместе с реями весят не очень много. Поэтому эта работа делалась достаточно быстро, споро. Эти песни гораздо быстрее, чем основные фаловые шанти. Поется в этой песне про незадачливого морячка Рубена Рензо. Рензо предполагается, что это сокращение от имени Лоренцо. Дело в том, что суда-китобои часто вербовали себе экипаж на Азорских островах, которые принадлежат Португалии. И вот этот Лоренцо, которого англоговорящие сократили до Рензо, оказывается на борту китобойца. Он умеет делать не все, и за это он получает свое наказание, тяжелое наказание плетьми. Но ему повезло, потому что капитан на этом судне был хороший парень. И как же дальше сложилась судьба этого самого Рензо, вы узнаете из нашей шанти. Oh, poor old Reuben Rензо, Rензо, my boys, Rензо. Oh, poor old Reuben Rензо, Rензо, my boys, Rензо. Oh, Rензо was no sailor, Rензо, my boys, Rензо. He shipped aboard a whaler, Rензо, my boys, Rензо. Oh, Rензо was no beauty, Rензо, my boys, Rензо. He could not do his duty, Rензо, my boys, Rензо. So they gave him 39, Rензо, my boys, Rензo. Yes, lashes 39, Rензo, my boys, Rензo. Oh, the captain was a good man, Rензo, my boys, Rензo. He took him to his cabin, Rензo, my boys, Rензo. Oh, he gave him wine and water, Rензо, my boys, Rензо. Roo kissed the captain's daughter, Rензо, my boys, Rензо. He taught him navigation, Rензo, my boys, Rензo. To fit him for his station, Rензo, my boys, Rензo. Now Rензo, he's a sailor, Rензo, my boys, Rензo. The chief mate of that whaler, Rензo, my boys, Rензo. He married the captain's daughter, Rензo, my boys, Rензo. And sails no more the water, Rензo, my boys, Rензo.